и все украинского уровня и международного уровня. Поэтому дай вам бог хороших спонсоров, чтобы они у вас были. А вам у того натхнения, чтобы вы никогда не сдавались по пути к победе. Любой спорт требует силы, мужества. Вы сегодня показали, что у вас есть и сила, и мужество, и воля к победе. Я желаю вам сохранить это, цю волю, пронести її через всю жизнь, і пусть вона допоможе вам достичь самых максимальных висот в цьому виде спорту. Ребята, ви наша надія, наше майбутнє. І я впевнений, що ви будете не тільки першими властивками, які сьогодні за собою е, тягнуть, як то кажуть, інші, а ви будете чемпіонами. Я вас вірю до майбутніх перемог. Дорогі друзі, дипломом нагороджується. Таранко Олександр за участь у змаганнях за Квабайку 7 вересня 2013 року. Вітаємо тебе! Також дипломом нагороджується. Кара Володимир за участь у змаганнях за Квабайку Нагороджується. Чіпцова тетяна за зайняте третє місце у змаганнях за квабайку. дипломом нагороджується руденко Олександр за зайняте друге місце у змаганнях за квабайку. Вітаємо тебе! теперь внимание! Дипломом нагороджується Квітка Артур за занятое первое место в за Квабайку. Еще ваши аплодисменты. Подарите парню ваши овации. Поздравляем тебя. Молодец. Успехов Она тебе и побед. Ну и э, с участием чемпионов сегодняшних, чемпионов будущих на этой сцене. Я хотел бы поблагодарить всех, кто участвовал в организации этого мероприятия. Небольшого, но очень важного. Эти ребята, это единственная среди них девчонка, своим примером должны тащить всю нашу молодежь, тащить спорт, тащить достижения. Поэтому у вас великая миссия. Но также у нас... Принимала непосред... не принимали непосредственное непосредственно участие. И администрация Васильевского района, и Федерация Аквабайка, и самое главное э центр... э районная станция туристов на территории, практически на территории takiej, в которой мы находимся. К сожалению, пока не в лучшем состоянии, но это тоже одна из наших задач путем развития различных секций, различных видов спорта на этой территории развивать и саму станцию поддерживать ее. Сегодня мы ее видели, ее нужно отремонтировать, привести в порядок, тогда дети сюда потянутся. Поэтому начинаем с небольшого вклада для туристов. Необходимая вещь. Туристические коврики передаются станции туристов. А дальше мы наметили план работы, что еще нужно. Веревки и канаты, палатки, ремонт помещению. Ну и, конечно же, дети. Спасибо вам.